Следующее место моей локации — это река Озер. Я вам показывала некоторые виды, но чудо, о котором я говорила, состоит в следующем, что недавно я узнала. В 1986 году, когда взорвался Чернобыль, несмотря на то, что этот город расположен очень близко к Чернобылю, радиоактивное облако минуло этот город. И казалось бы, какое этому всему объяснение? Первое, что приходит в голову: в городе много храмов, и они оберегают город. Но нет, все гораздо проще. Недавно брались пробы воды с реки Озер, и установилось, что там много соединений йодинола. Йодинол, он способствует нейтрализации действия радиации. Вот так и объясняется чудо, что облако минуло этот город. Возможно, оно прошло над городом, но жители этого не ощутили. Здесь не только огурцы хорошо растут, здесь растут хорошо и помидоры, и это все, и вообще все овощи, фрукты, отсюда они другие. Ну и атмосфера города, она особенная. Летом я уже приезжала на реку Озер и рассказывала о ней, но это было летом. Сейчас листва желтая, ветер сильный сегодня, очень сильный ветер. Но сегодня неожиданно тепло, 20 градусов тепла. Но надо вам сказать, что это 20 градусов не те, которые летом. Летом 20 градусов – это почти тепло. А сейчас, просто не холодно. На солнце так прямо-таки жарко. Вот что меня окружает. Вот такая это река Озер. Речка сейчас обмелела. Это так происходит ближе к холодному периоду каждый год. Когда я училась, я переходила мост, и я почему-то все время думала, что это какой-то канал. Оказалось, это река. Она зимой, там дно видно. Сейчас она обмельчала, река грязная, так как течет она по торфовищам. И для купания, непригодная, скажем так. Но, несмотря на это, вода в ней действительно живая. Вот так вот эта река выглядит. Ого! А, нет, это собака. Или не собака, это человек. Ну а сейчас я вам расскажу еще об одной локации, которая находится здесь рядом. Там уже появляется оттенок мистики.